Здравствуйте! В этом видео мы покажем реставрацию, склейку и полировку портала камина из мрамора. То ли из-за ошибки строителей или усадки деревянного дома на мраморном портале появились трещины. Спустя год, как процесс разрушения камина остановился, пригласили нас произвести реставрационные работы. Начинаем с заполнения трещин эпоксидным клеем, заколированным в цвет мрамора. После высыхания и полного отвердения клея производится шлифовка, выравнивание деформированных мест в одну плоскость. В местах, где клей был сошлифован, вновь наносим клеевой состав, предварительно очистив и обезжирив. После высыхания и отвердения клея шлифуем и полируем. В труднодоступных местах, куда не подойдет шлифмашина и где нужно сделать тонкую филигранную работу, используем ручные полировочные затиры. Портал камина отреставрирован. Заказчица даже не нашла места, где были трещины. Даже я не вспомню сейчас, где у нас место. Вот, видно. Так, я видела.